фильм «Спиздили». Заберем, тогда надо будет ехать, говорить, что это. Ну он, скорее всего, ожег его. Да не знаю. Давай ты езжай первым сейчас. Разберись. И что, на машину сядем, поедем в больничку сразу. Если надо. Are you ready? Yeah. Okay. Nice and straight. Bye bye. Motherfucker! Все, что вам потребуется для гипноза курицы, это сама курица, какая-нибудь ровная поверхность и пишущий предмет вроде мелка. Впрочем, если пишущего предмета не нашлось, можно использовать песок и палец. Итак, поймайте курицу и успокойте ее, а затем уложите на бок. Какое-то время придется держать ее лапы и крылья, но недолго. Шею и голову птица опустит сама. И как только это произойдет, возьмите в свободную руку мел и проведите прямую линию прямо от клюва. Геометрическая точность не требуется, ведь курица практически сразу замрет и уставится на линию. После можно смело отпускать ее крылья и лапы. Больше эта пернатая ассистентка гипнотизера не будет сопротивляться. Ну а чтобы вывести курицу из транса, достаточно издать рядом громкий звук или просто сдвинуть птицу с места. Девушка, постойте. Хотите попробовать мой леденец? Хочу. Возьмите. Вау. Я думала другой. Ну, Может, к вам пойдем? Пойдемте, пожалуйста. Hey. Như này à? ให้ป้าอยู่ไหนไม่รู้ให้ป้าเข้าไปในป่า ลองเรียกสายป่าน ให้ป้าไม่รู้อยู่ไหน เรียกสายป่าน Степан! อยู่ไหน ให้ป้าอยู่ไหนไม่รู้กลัวให้ป้าหลงป่าให้ป้าอยู่ไหนไม่รู้ สายป่านไปทำอะไรนะ ไปฉี่เปล่า ไม่รู้ให้ป้าจะหลงป่า Степан! กังวลใจกลัวให้ป้าหลงป่า Степан!
Быстро рассказываю, как вести себя во время заноса. Переднеприводный автомобиль. В руль в сторону заноса, газ в пол. Заднеприводный автомобиль. Руль в сторону заноса, газ опускаем. Если у вас полноприводный автомобиль, одну руку на руль, другой рукой вот такое движение. Все четко. Вверх-вниз, слева-вправо. Is that your dog? Are you happy to see me? What? Ada! Lift up the cover. Oh, Ada!